Как отличить, растет роза или шиповник? Вот у меня одна розочка дала два совсем других побега, не похожих на розу. Они зеленые, а молодые побеги у роз красноватые. И на стволиках побегов вон какие огромные колючки. Явно шиповник дает поросль от подвоя. Нужно откопать. Побег растет ниже места прививки. И этот побег я отламываю с кусочком корня, в надежде, что он не будет больше расти. Вот. С кусочком коры. Второй отламываю также. Растет от корня. Отламываю с кусочком коры корня. Если не отламывать такие побеги, не убирать, то они забьют розу, будут забирать у нее питание, как видите, растут сильнее. Вот убрала два побега таких от подвоя. Расти, розочка!